Сумасшедшие пришла, потому что ну, это, деваться некуда. Смотрите, у нас еще такая ситуация. Много людей очень живут в маневренном фонде. Это тысячи по всей Украине, которые... Э не могут получить обещанную Гройсманом для всех людей субсидию, и поэтому у нас ну, нет, конечно, никакого выбора. Мы будем приходить на митинги, мы не можем платить, ну, либо, значит, мы, я не знаю, нас в рабство загоняют. Поэтому, почему не могут эти люди платить? Потому как прописка у них не за фактическим местом проживания. У некоторых людей они прописаны в домах, там, где этих домов уже нет. То есть дом был, его снесли, прописка у них там осталась, они вынуждены живут в маневренном фонде, и им не дают Собес, mm -hmm. как это пан То есть дом не числится фактически? Да? Ну да, вот такие ситуации есть. И вообще по 30 лет люди живут в маневренном фонде. и э, никто никому не дали ни субсидии ничего. Mm -hmm. Естественно, А как выживать? Mm -hmm. Поэтому мы... вы особо стипендированные для себя, сколько будет оплачивать по mm -hmm. Вы знаете, я. Уже долгое время не имею возможности платить за отопление. Ну, то есть, если у меня еще дети, у меня с я многодетная мама, у меня дети в садик будут. Ну то есть э, их кормить надо. Поэтому ну приблизно хоть в скільки разів буде підвищено вот. платить доводиться? Ну На 100% процентов больше. Вот. Ну Ты полторы а тысячи, полторы тысячи. А, тыс. а, тыс. а, тыс. а плюс если еще там те долги будут разбиваться, это я не знаю, две тысячи. Я.